Партии, которые выгодны для народа, а не те, которые проплачивают избирательную кампанию 20-30 миллионов долларов. Партия 5.10, это ее лозунг. Безналоговая Украина. Два налога Украины, и денег будет достаточно для поднятия бюджета. В три раза. Этих денег будет достаточно для увеличения рабочих мест и увеличения наших зарплат и наших доходов. Это единственная народная партия, члены которой и активисты, собраны по фейсбуку, с одной идеей ввести в Украине два налога, создать на Украине безналоговый рай. Подходите, интересуйтесь, ищите нас в интернете. Это единственная партия, которая пользуется новыми технологиями интернетом. Вся коммуникация проходит у нас через интернет. Это единственная партия, которая широко представлена в интернете. Введите в гугле две цифры. 5.10. Наш сайт 510.com.ua. 5.10. Вот панацея. Панацея той бедности, в которой мы сейчас находимся. Вот будущее Украины. Это введение безналоговой территории на Украине. Это налоговый кодекс, состоящий на одном листочке. С двумя цифрами. 5.10. Только при такой системе. Мы можем знать и понимать, сколько мы платим налогов. Каждый ребенок ответит пенсионер, сколько вы платите налогов при системе 5.10. Задайте себе вопрос, сколько вы платите налогов. Вы не знаете ни в процентном, ни в количественном. Ни сколько денег, ни сколько процентов уходит с вашей зарплаты и сколько уходит при покупке э, товаров и услуг в магазине. У нас запутанная система налогообложения, состоящая из 23 налогов, 130 налогов и сборов таможенные пошлины. Мы постоянно платим налоги при каждом звонке по телефону в пенсионный фонд, при каждой покупке товаров, при каждом заправке автомобиля, при каждой покупке алкоголя и табака, при покупке лекарств 7% в НДС уходит, уже уходит в этом году. До этого мы не платили. 5-10, вот единственный выход. Наш номер 6 в бюллетене политических партий. Хватит избирать те же самые лица, хватит голосовать за, за hand. за, косу, за косу, за перчатки, за вилла. Надо избирать новых людей.